хорошо мне в теплушке, тут бы век вековать. Сумка вместо подушки и на дождь наплевать. Мне бы ехать с бойцами, грызть бы мне сухари, петь да спать бы ночами от зари до зари. У вокзалов разбитых брать крутой кипяток, бездомовный напиток в жестяной котелок. Мне б из этого рая никуда не глядеть, с темнотой засыпая, ничего не хотеть, ни дороги попятной, разоренной войной, ни туда, ни обратно, ни на фронт, ни домой. Но торопит, рыдая, песня стольких разлук, жизнь моя кочевая, твой скрежещущий стук.